Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Светлана. Я вас поздравляю с днем свадьбы. Спасибо. У нас... Зачем вот сказал? Я хотел сказать, что у нас вот только тут из-за коронавирусной инфекции свадьбы тех проводим в этом. Так уже неинтересно будет. Проводим на пляже, да, тут вот. Ну, в общем, мы будем сейчас в зелени топить это платье. Да. Один раз и навсегда. Все, вы готовы? Да, Всё. капитан. Потихонечку двигаемся на море. Эх, так, я вообще куда-то заблудился. Ну, вообще правильно. Вот там, смотрите, между заборами пройдем сегодня. Так, вы готовы на море? Пойдем. Тоже все чихают, с соплями. Пойдем, красавчик. На что-то. А на что? Говорит тоже по ветру, скорее всего, может быть, вот, ну, мама так думает. У меня вроде бы пока держусь, все хорошо. Татуировку тебе сделал? А что это за татуировка? Бабочка? Да, на рынке, где приходишь в море, покупаешь вот первый Ролет, да? ролек, да. И Вот. там вот такие вот бумажки маленькие с рисунками всякими. Их отрезают, рисунки приклеивают на кожу, мочат, растирают. Легко отбирают рисунок. Понятно все. И все, у тебя получается рисуночек. Вот видите, даже ребенок называет проход к морю рынком. Как говорит, на море идешь, там рынок. Эх, жизнь наша жизнь. Тут заборы, там рынки. В общем, у нас все для людей. Вот скажите, зачем забор ставить рядом с футбольным полем? Пускай бы играли, мячик улетал бы к одним, к другим. Все бегают, наслаждаются. Но нет. Вот, будь здоров. Видите, чихаем. Ну, что сказать, холодное время года делает свои коррективы. Сегодня мы видим, что же трактор поехал, мусор вывозят с пляжа. Вот каждый день трактор битком ездит, и это, ну, как бы нормально. Поэтому, друзья, ищите мусорки, собирайте мусор именно туда, чтобы было все классно. Так, поехали, трактор без тебя уехал. Все, у меня 2 детей, маму, папу бросили, да, идем все на море. Кстати, здесь сетку натянули, чтобы футбольный мячик и волейбольный не улетал сюда в гости. Тут уже первые отдыхающие, лавочки стоят. Из деревяшек, кстати, молодцы, красиво сделали. Кого нашла? Камешек красивый. Ты братика лучше не бросай, за ручку возьми. Макси. Ты, кстати, помогаешь мне ждать сегодня, чтобы Максим нас смотрел, хорошо реагировал. Это прекрасно. Так, что у нас по водорослям? Я так понимаю, мы пришли в самый рассадник их. Да, то есть зелененько. Там дальше, вот, смотрю, чистое место есть. Наверное, мы туда и пойдем. А здесь вот прям зелень-зелень. И там вот почище чуть-чуть. То есть теперь, чтобы найти вот место не зеленый, надо походить по берегу. Это прям 100%. Мне вчера написали, что, говорит, не работает, говорит, 50 метров. Пошли, пошли дальше. Максима только бери, чтобы он... И он реагирует, бежит, смотрите. Сейчас тут будем фурор производить, как мама с папой пойдут по пляжу с этим. Так, за Максимом, смотри, смотри, смотри за ним. Папа уже вроде там к нам подключается. Ну, в общем, я скажу, что это нереально. Пройти 50 метров туда-сюда и найти чистое море. То есть у меня вот первая съемка. Сейчас 8:44, сегодня на 7 утра не было. И смотрите, водоросли кончаются. И что начинается? Ну да, специально для вас старались. Это ж полезные водоросли. Чтоб... Вот, правильно, уйдите с чистого места. Так, что, ветер у нас немножко успокоился, температура воздуха 31. Ну, я ж не соврал, я не прошел даже 50 метров, стрекозы летают. Все, Максима уже приманили. Так, и давайте. Ну, если вы думаете, где-то там дальше опять все плохо, то это тоже нет. Везде все хорошо. Ать, ать. Водичка просто. Да? Лайк от души. Как водичка? Дельфинов не видели еще? Давайте. Ждем.
Просто красота. Пляж Афалина, друзья, то есть приезжайте, отдыхайте, вот кусочек чистого моря. Не знаю, как будет там через час, через два, но в данный момент времени здесь просто, ну, я вот прошел, зашел, все великолепно. Ну и наши, да-да-да, готовы свадебные наряды. Я тут пока привел детей, уже снимают на ТикТок. Все, вы будете звездами у нас уже со всех сторон. Самые нелепые костюмы, Анапа 2020. Почему нелепо? Это как раз вот в похолодание. Так, температура моря 23,6. А ну, отстаньте, я вас кадр сделаю, там один небольшой. Вот тут прям на берегу. Себе на заставочку. Девочка, отойди, пожалуйста. Девочка, кыш. Девочка, уйди, уйди. Так, ой, косики. Вот, не, лучше в разные стороны вот так вот. Анапа. Не, вот прям в разную. Отлично. Супер. И поцелуйчик сделайте нас всех. Всем любви, добра и счастья. Ну и детей, вот таких вот прекрасных. Это было прекрасно. Соня, маши ручкой. Всем пока-пока. Максим, пока-пока. Самолет. Вот у нас вот так вот была такая фотография, самолет. Макса надо поднять. Так, чуть-чуть сюда вправее. Лето в Анапе, мамы и папы, море и желтый песок. Девушки, парни, кепки, панамы, вот он любви островок. Лето в Анапе, мамы и папы, море и желтый песок. Девушки, парни, кепки, панамы, вот он любви островок. Подойди, ручки вниз, плечики на меня разворачиваем. Так. Как моя женщина, на это увидела. Вы были в Анапе, значит вам известно, что каждый третий по сути считается местным. Поселок Вытязево, сука, из всех нас объединяет практически всех. Если вдруг кому-то нужно указать дорогу, мы же местные, конечно, придем на подмогу. Мы дружно скажем, что ты в нужном направлении, хотя куда идешь, ты понятия не имеешь. Вот еще одно платье было утоплено. Вам спасибо за платье, да, если еще будут, заходите. Через 10 лет мы вас ждем в нем же. У меня фото была. Все потеряно. Потеряно, так как всегда, готовились полгода, И в итоге все забыли. как обычно. Это прекрасно. Так, дорогие друзья, смотрите, море до сих пор чистое, так что вас ждет этот пляж самый лучший, самый прекрасный.